О, привет. Алло, слышно? Ну, хорошо. Всем привет, меня зовут Дима сегодня. Тут, когда я выходил из базара, ну, чтобы яблочко купить там, а тут я вижу вот это, выставка птиц. Фиг знает зачем, но это интересно. О, кто тут такой порекает? А, тут животные, не птиц. Вот зайчики. Плохо видно. Ё-моё. Зря я просрал камеру. Вот, короче, я сегодня вчера починил телефон, была хорошая камера. Ну, как назло, мама взяла у меня. О, попугай. Здесь будет все видно. Нифига сколько. О, зайчики. Черненькие. Видно все. Как будто черная клетка. Я надеюсь, вы будет видно. Вот тут на траве. Нифига себе. О, ничего себе заяц. Черно-белый. А потому что-то панда. Ё-моё. О, голуби. Ничего себе. Кстати, вообще сегодняшняя дата, да, это выставки птиц. И вообще-то сегодня не должно быть. А вообще не на этом месте. Потому что они в центре должны это сделать. Потому что там все собираются. А тут прямо на... Прямо перед мэром города поставили птиц. О, все. Вот тут заканчивается. Последняя клетка. А тем более средняя. Они что, ракету хотят сделать из клеток? Ну, я в шутку сказал. Ну, здесь вам будет видно, а то пипец. Как это? Камера. Ну, с вами был Дима. Сегодня я, конечно, вчера я не смог поставить ролик. Ну, проблемы у меня были. С ноутбуком. То есть не с ноутбуком, а с самой камерой. Потому что мне надо было... Что я починил этот телефон. Ага. А вот эта сим-карта не вытаскивалась. Ну, с вами был Дима. Завтра увидимся. Всем пока.